Самые волнующие новости Таджикистана. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, кто и как ущемляет права таджиков, и какая страшная ситуация сложилась среди подростков нашей страны. Это нужно срочно решать. Подписывайтесь на обновления, и точно будете в курсе всего самого важного. Таджикские трудовые мигранты, задержанные в ходе спецрейдов, проведенных российской полицией за последний месяц, жалуются на плохие условия содержания. 9 июня некоторые из них прислали видео и рассказали, что были задержаны 5 июня в подмосковных Котельниках. В помещениях очень тесно, очень плохие условия. Вода только холодная, рассказывает видео один из мигрантов. За последний месяц в России во время задержания были избиты, а затем оштрафованы сотни мигрантов. Очень многих из них депортировали в Таджикистан. А если антимигрантские рейды в Котельниках немного поутихли, в Санкт-Петербурге спецмероприятия продолжаются до сих пор. Некоторые мигранты сообщают, что полиция по-прежнему проверяет места их работы и проживания. Российские власти назвали задержание мигрантов обычной проверкой, основанной на жалобах местных жителей. Представители некоторых официальных ведомств в Таджикистане обратились соответственно к своим коллегам в России с просьбой обеспечить права мигрантов. В России официально находится около миллиона граждан Таджикистана, многие из которых прибыли сюда в трудовую миграцию. Большинство из них уехали в Россию из-за безработицы и низких зарплат в Таджикистане, но здесь они постоянно сталкиваются с полицейским произволом и обманом со стороны работодателей. Как вы относитесь к такой ситуации? А 69 несовершеннолетних в Таджикистане наложили на себя руки в 2022 году. Из них 38 мальчиков и 31 девочка, сообщает офис детского омбудсмена в стране. По данным учреждения, это в 4 раза меньше, чем в 2021 году, но все равно вызывает огромную тревогу. В годовом отчете уполномоченного по правам ребенка в Таджикистане сообщается, что 6 несовершеннолетних имели психические расстройства. О других 63 случаях ничего не говорится. Отчет был подготовлен и опубликован в 2023 году. В 2022 году в связи с этими инцидентами 4 человека были осуждены по обвинению в доведении до самоубийства, говорится в отчете омбудсмена по правам человека. Ежегодно в Таджикистане завершают жизнь самоубийством сотни людей. Некоторые из них решают уйти из жизни вместе с малолетними детьми. Домашнее насилие зачастую приводит к непредсказуемым последствиям, такими как распад семей, совершение самоубийств и других тяжких преступлений. Остается тревожной тенденция и самоубийства женщин, в том числе и с малолетними детьми, говорится в отчете омбудсмена в Таджикистане. Самоубийства среди молодежи, детей и подростков в Таджикистане раньше вызывали тревогу в обществе. Исследование ЮНИСЕФ в 2017 году определило, что основными причинами суицида среди несовершеннолетних является равнодушие родителей, отсутствие внимания к их проблемам, отсутствие родительской ласки и доброты. Также ситуации, когда родители много лет находятся в миграции и не могут уделять должного внимания своим детям. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, можно ли ее как-то решить? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.